нас тормознут, типа за лихую езду. И в итоге им прибавят звезд, представят к награде. Ай, вот эти вот моменты, успокойся и расслабься. Не волнуйся и ни в коем случае не волновайся. Ассаламу алейкум, парень, и привет большой девчонка. Не устроим дискотека, ты ведешь, как ты ракета. А мое солнце светит на небе, меня несет туда, где я не был. В голове холод, в голове пепел. Как ты скажи, зачем тебе цепи? А мое солнце светит на небе,